Всем большой привет! Дорогие мои друзья, с вами снова я, Роман Томоев. Сейчас у нас идут новогодние праздники, для кого-то они закончились, кто-то уже вышел на работу. И буквально совсем недавно я прочитал пост в одной из социальных сетей, в одном из пабликов нашей республики по поводу того, чтобы люди писали свои какие-то, может быть, так сказать, проблематику, свои какие-то вопросы важные вставили в жизни нашей республики. И на самом деле, прочитав все это, я даже эту сторис репостнул. Это ЧП Республики Тыва, кажется, так паблик называется, меня даже там отметили. Друзья, да, действительно, активную гражданскую позицию я занимаю, всегда всех призываю занимать эту гражданскую позицию также. Так вот, о чем это я? Значит, там было написано о том, что, мол, давайте, друзья, блогеры, общественники, там, кто бы ни было, вместе работать над решением массы проблем, которые есть у нас в Республике Тыва. Туда можно включить абсолютно все. Такие топовые со знаком минус наши проблемы в Туве, которые есть. Это и алкоголизация, это безработица, это огромные цены на продукты питания, на жилье. Значит, транспортная, неразвитая инфраструктура. Там, масса. Утечка кадров по разным областям. Там это образование, медицина и так далее и тому подобное. Так вот, к чему это? Я все говорю. Друзья мои, у меня на это для вас есть реально свой ответ. То, как, думаю, я должно быть на самом деле и как это все можно решить. Решить все это можно. Первое. Ни один блогер этого, увы, не скажет, а я этого скажу. Первое. Для того, чтобы минимизировать количество негатива в нашей жизни, в том числе низкие зарплаты, отсутствие рабочих мест и так далее и тому подобное, первое, что надо сделать, это поменять общественно-политический строй. Это задача номер один. Ни один блогер, рекламирующий трусы, как они готовят, как они бегают, вот эту вот всю бытовуху, которую снимают, и не только танцы-шманцы, ни один из этих блогеров никогда не скажет, что нужно менять, в принципе, подход к нашему общему такому устою, мироустою, что ли, к жизни к нашему житию общему. Первая задача это она. Второе. Действительно, митинги это хорошо. Митинги это прекрасно. Я лично двумя руками за митинги, второй рукой просто держу телефон. Просто они не должны перерастать в то, что мы видели по итогу в Казахстане с насилием, смертями и так далее и тому подобное. Это те процессы, которые выходят из-под контроля. Увы и ах, но это и так понятно, это же видно абсолютно. Потому что в Казахстане то, что изначально требовали люди понижения цены на газ, это одно. И я это приветствую. И народ устал жить по каким-то поборам, маленьким зарплатам и так далее. В этой части я полностью с народом Казахстана и поддерживаю его, значит, эти вот воззвания, что ли. Но я против того насилия, которое произошло. И я уверен на 100%, почему-то мне так кажется, что нашлись определенные силы, которые действительно кому-то нравится это или нет, использовали это в своих определенных политических интересах и вывели эту ситуацию до того, что мы видели на улицах крупнейших городов Казахстана с убийствами, стрельбой и так далее и тому подобное. Друзья мои, прежде чем мы говорим о том, что вот у нас в Туве безработица, вот врачи уезжают и так далее, конечно, нужно создание рабочих мест, конечно, нужно больше уровень заработных плат и так далее. Но что мы вот в Туве способны для этого сделать? Все говорят, повысить, сделать как? Честно и справедливо нужно работать. Честно и справедливо нужно распределять те финансовые блага, во-первых, первое, которое дает центр. Надо пересмотреть взаимоотношения по, может быть, ряду видов налогов, чтобы они здесь оставляли, чтобы здесь больше денег было. Надо, чтобы любой инвестор, приходящий работать на нашу землю, платил больше налогов в нашу республиканскую казну. И для этого появятся деньги для того, чтобы платить нашим врачам, учителям, да не только врачам, учителям, всем бюджетникам. Что у нас весь мир на одних врачах-учителях, что ли, держится, хотя их очень уважают, а первостепенный труд. Чтобы учитель, наконец-таки, превратился не в поставщика услуг, допустим, для наших детей, а для народного учителя, чтобы он не думал о том, что после школы, сколько он заработает, сколько он часов там напреподает, а получит ли он это, а получит ли он то. Он вообще не должен об этом париться. Он должен весь свой талант на учеников тратить. Поэтому, друзья мои, без смены мы много можем на кухнях сидеть и говорить. Вот так, вот то, вот то. Запомните, без вашего личного активного участия в общественно-политической жизни республики не изменится ровным счетом ничего. Практически ничего. Власть должна видеть активное общество. Власть должна видеть, что вау, нами недовольны.
Вау, оказывается, неужели у нас зарплата средняя по стране там не 48 тысяч, а каких-то несчастных 18-20 тысяч? Да не может быть, говорит Владимир Путин. Как? Я же всенародно выступаю и говорю, что у нас такие замечательные зарплаты. А вы только, уважаемые друзья, сидите в чатах и пишете. Тут недовольны, там недовольны. Да ничего не изменится, если вы также и будете продолжать писать это все в чатах. Первое, что нужно сделать, изменить свое самосознание вот здесь. Стать более активными, потому что вы ничего такого не требуете. Вы требуете элементарно то, что позволяет вам жить. Заработная плата – это конституционный вопрос, это свобода, конституционный вопрос. Многие другие вещи, то, что обеспечивает элементарно вашу жизнь. Вы обязаны об этом говорить, потому что вы граждане страны. И не забывайте, что все чиновники живут на наши с вами налоги, на наше налоговое отчисление. Вы как-то не... Этот весь огромный аппарат, его содержим мы. Мы платим за это налоги. Пока мы не перестроим свое сознание, неважно ты, красных ты поддерживаешь, синих, желтых, зеленых или голубых, о последних лучше вообще не говорить. Поэтому с этого и нужно нам начать, прежде всего, с самих себя. Можем много писать, но пока мы не выйдем своими ножками на улицу с каким-нибудь плакатиком, допустим, пока мы не организуемся вместе, чтобы власть нас слышала, ничего глобально не изменится. Власти ведь тоже надо, чтобы ее ругали. И даже ее материли, но в то же время и предлагали, потому что она может где-то забыться. Может быть, тот или иной человек занимает не свое место. Из-за этого проваливает какие-то государственные программы и так далее. И третье, самое главное для меня лично. Это надо наказывать за воровство. Нужно, чтобы люди видели, что государство работает с теми, кто обворовывает не только нас, а всю нашу огромную страну. У нас огромные миллиарды рублей уходят из России. В том числе и олигархи их вывозят. Ничего с ними пока власть не может сделать. И хранятся они черт пойми где, черт пойми в каких банках. У нас эксплуатируются абсолютно все наши ресурсы. И я считаю, что наша страна является все-таки такой сырьевой колонией. Мы никак не можем перестроиться, и я вообще этого не вижу. Кроме больших строек типа Сочи и прочих универсиад, Россия, в принципе, миру пока ничего не предложила. Мы хвастаемся Крымским мостом, да Китай в год таких по 10, по 20 мостов сдает. О чем вы говорите? Еще раз говорю, друзья, чтобы в Туве была работа, чтобы отсюда не уезжали учителя, там, врачи хорошие и так далее. Все это уровень заработной платы. А заработная плата – это, прежде всего, новый социально-экономический курс, основанный, прежде всего, на потребности своего народа, а не кучки олигархов, которые трясут и доют всю нашу страну. А вы также продолжаете недоедать, потому что вы пассивные. Поэтому, друзья мои, все зависит от нас. С вами был Роман Тамоев. Не болейте. Кстати, добавлю этот кусочек. Вышел в магазин за продуктами, друзья, добавлю, я этого не досказал. По поводу национального вопроса, о национализме и так далее. Вообще национализм, он обостряется в эпоху каких-то классовых противоречий, потому что, если говорить умным языком, капитал заинтересован в том, чтобы сталкивать людей именно по теме именно какой-то национальной принадлежности, такой территории там, и так далее. Я вот лично вам скажу, если паблики меня отметят, я буду только благодарен. Я в Туве уже живу 5 лет и хочу сказать, что за это время в каком-то общественном пространстве, даже элементарно с людьми, никогда не было никакого притеснения по моей национальности, по цвету моих волос, по цвету моих глаз, бороды там, и так далее. Никогда такого не было. Но все-таки национализм — это вещь такая, его подразумевают тоже на две части. На здоровый национализм и не совсем здоровый национализм. Национализм проявляется там, где люди живут бедно, где люди живут в очень сложных условиях, когда они свою агрессию вымещают на представителях других национальностей, от того, что сами фигово доживут, от того, что даже те же самые их земляки могут получать обалденные заработные платы и различаться по доходу там, в 10, в 15, в 20, а то и в 30 раз. Отсюда это, в принципе, все произрастает. В социальных сетях, да, друзья, мы не должны этого стесняться, мы должны об этом говорить открыто. Есть какое-то неприятие, всегда в нашем тувинском обществе будет категория тех людей, кто будет не любить, будет ненавидеть, будет просто очернять абсолютно все, там, какой-то национальности и так далее. И самое, знаете, интересное, что для себя отметил, многое могут говорить там про представителей там не русских, черных там и так далее, при этом на свадьбах месят именно под эти хиты. Опять же, да, вот такая вот двуликая вещь. Я, конечно, против всего этого, поскольку людей надо оценивать по их образованности, по их каким-то знаниям, по их манере говорить, поведению, там, какие они, в принципе, по жизни люди. Вот это самое главное. Вот. Кажется, я ничего не забыл. Вот такие дела.